говорим значит так я подготовился я все записал <coughs> говорим первый мой видеоролик набрал 135 просмотров oh, yeah. второй мой видеоролик набрал 38 просмотров oh, yeah. третий мой ролик набрал 23 просмотра. Oh, yeah. Четвертый мой видеоролик набрал 87 просмотров. Oh, yeah. Пятый мой последний видеоролик набрал 10 просмотров. Oh, yeah. wow. Из этого мы делаем вывод какой? А делаем вывод мы соответственно следующий: люди пока ко мне не готовы. Я не знаю, когда выйдет этот видеоролик. Скорее всего, не в конце лета. Уж я не знаю, когда он точно выйдет. Он точно выйдет не в конце лета. Но я даже не знаю, смогу ли я продержаться без выходных до конца дня, до конца видеоролика, до конца лета. Я не знаю. Горячки. Посмотрим, может будет результат больше, чем 100, больше, чем 135 просмотров. Uh -oh. Если будет больше, чем 135 просмотров, победа. Ой, горячий. Ой, братва, братва, знаете, что так вот помогает э, не пропускать физические действия после тяжелого рабочего дня. Это надо вот так вот быстренько прийти, пока не уснешь, пока нет усталости, не ляжешь. Надо быстренько вот так вот включить свет и начать заниматься. Иначе вообще <с corp> гарантированно ничего не сделаешь. Пойду включать свет. Та-да-да-да! -да первый этап. Теперь можно заниматься. Знаете, за что я люблю тренировки в домашних условиях? Потому что я себе могу параллельно. Сделал подход, пошел жарить мясо. Сделал подход, пошел зажарку делать. Сделал подход, посерфил в интернетах. Сделал подход, что-то записал. И все это так на небольшой территории. Э, сделал подход, э, демонтировал вам видео, например, и самое главное, я могу здесь с телефона на всю арену своей комнаты слушать свою музыку, свою абсолютно девчачью музыку. Например, Надю Дорофееву. Они а в, а в наушниках ходить по залу, знаете, или по улице. А вот тут спокойно себе. Да дай ты в цей туннель. I Смотрите, а, сейчас я сам не вижу, а, а, сосисочка, яишек, тут, угадай, овсяночка, ну, American Ukrainian, кстати, плиту помыл я сам, только что, ну, для нового видеоролика. They keep underneath the street lamps, steady burn. Life's a game of dice, wait in your turn. City lights shine, but they never show. The truths we hide, the things we don't know. Concrete jungle beats in the air. Dreams take flight, but beware, beware. Чом стоїш ти так далеко? Розкажи мені, смиреко, чом стоїш ти так далеко? А тепер дробчику. Так, ну що, дорогі мої друзі, на пів на 11 година. Скоро вже 11 година ночі. И угадайте, кому очень крупно повезло. Я вам дам подсказку. Пусть на него смотрите. Смотрите, что у меня в руках. Это Наполеончик. Это 50%. Скидочка. Но кто здесь Lucky Man. Сильпо, лав, Нет. Нет, не 50%, ребята больше. Я не знаю, сколько в процентном соотношении в Витскутковом, який Витскутковый стосунок. Было 31 гривен килограмм. Короче, 31 гривна было. Я взял за 14. Ну, кто тут молодец. Тут два кусочка, друзья. Два кусочка Наполеончика по 200 грамм. 14, 420 грамм. Угадайте, два кусочка, а я один. И я живу с соседом. Угадайте, что я сделал. Нет, я не буду есть два кусочка перед ним одним. Я с ним поделюсь, потому что это мой хороший друг. Он мне столько помог, вы себе не представляете. Рахуем Загальный борг по перед, перед, перед банком, приватбанком, В мене складає загальний борг перед Приватбанком по кредитному ліміту 34 600. Ну, там що з копійками, 600 гривень, 34 600 гривень. На годиннику 12 ранку 22 червня 2025 року. За моїми підрахунками, в. Липні в наступному місяці має бути сума не 34 тисячі, а вже 26 тисяч гривень. Mm -hmm. У серпень август має вже відбутися не 26 тисяч гривень, а, а вже має відбутися 18 тисяч гривень. Серпень, потім у нас іде після серпня іде вересень. сентябрь! має бути 10 тисяч гривень. І у жовтні, жовтні 2025 року я завершую своє кредитування, боргування перед Приватбанком, Національним банком України. І я переходжу до. Сплачення боргу наступного банку. Монобанк. Єдиний банк без офісів. Ну, до монобанка нам ще надо дорості. Давайте, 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 давайте. спочатку Приватбанк. Получається, е, що я сказав, я вже забув? Жовтень, Жовтень 2025 року. Я прощаюся із Приватбанком. Мене розблокують вони нарешті, я сподіваюся, свого рідного громадянина України. Ето, скажіть далі. Я переходжу до Монобанку, там сума менша. Щоб вам так дати підказку, це приблизно та сума, яку я погашу в вересні з Приватбанку. А потім після Монобанку я зможу нарешті віддати борг фізичній особі. моему другу. Все, все поняли. Приватбанк, Монобанк, физично особа и друг. И потом, и потом, потом, напевно, что-то накопиться еще. Ну пока, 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 мне не хватает. Пока я вот это вот, вот это мои, вот они, вот мои денежки, вот мои денежки, зато их можно сразу почувствовать. Это вот это не ваша криптовалюта, которая где-то в цифре. Это вот взял и сразу почувствовал. Пошло, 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 пошло. И по всему телу, и ты чувствуешь деньги. Вот они, родненькие. Так, ребята, я забыл сказать, что сегодня, что сегодня воскресенье, 22 червня, в среду было 31 день, четверг 32, пятница 33, суббота 34, сегодня 35 день беспрерывного работа, працювания, фу! Я даже произносить это уже не хочу. Чундра, че чундра, чундра, че чундра, чундра, че чундра, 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 че чундра, чундра, че чундра, чундра, че чундра, Да, ребята, вы что-то не поверите даже. Вот был я, короче, в макдональдсе и у меня даже не было настроения брать что-то в макдональдсе из Макдональса. Это, блядь, очень странный звоночек. На самом деле дело не настроение, у меня просто денег мало. Ну зато вот, блядь, Майдан адекватности не хватает, конечно. Но Майдан незалежности на месте. Пиздец, блядь, вот плохая погода, плохое настроение. Вот хорошая погода, хорошее настроение. Дорогие друзья, Илюшечка уже давно не ходил бегать. Господи, что же на этой бренной земле происходит? Я что, реально буду бегать? Так, ну, в общем, я, ребята, побегал. Показывать я не буду, потому что я бегаю не для того, чтобы показывать. Я бегаю для того, чтобы говорить. Я бегаю. А я уже это сказал. Давайте двигаться к чему-то следующему. Блин, после пробежки такое настроение созидательное. Вот бы сейчас раковину новую установить. Так, вообще я посмотрел, дорого, раковина это дорого, да раковина дорогая. Просто вы сейчас поймете, почему раковина. Вот я сейчас в ванной. У меня тут есть раковина. Вот у меня ладошка, она, ну, честно говоря, я не выпендриваюсь. Ну, она не среднестатистическая. Она, она, она побольше. Моя ладонь побольше, чем, типа, ну, обычная ладонь. То есть. И вот смотрите, как... Смотрите на эту манюнечку. И вот эта ладошка моя. Вот так вот. Блин, как он так? Ну, то есть, э, раз, два, три, и все. Ну, просто, ну, я понимаю, конечно, могут сказать, типа, ну, чувак, зачем тебе много места? Вот тебе ладошки, это вот, вот так вот их Sky. водичку, водичка, если ты не криворукий, водичка будет стекать и в такую раковину. Ребят, ну вы же понимаете, что когда ты делаешь это все аккуратненько, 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 такой, чик -чик -чик, но у тебя диаметр больше, тебе приятнее и тебе легче руки вместе свои. Это, это психологически давит. Ты понимаешь, что у тебя маленькая территория, и это психологически пригничивает. Я могу себе спокойно ни капли не пролить, быть вот так вот сжать кулачки, там офигенно помыть, но в большой раковине, понимаете? Маленькие процессы на большой раковине. Это приятнее. Но тут даже, сука, ну тут даже сантиметров даже, ну, ну, 20, наверное, ну хотя бы, блин, уже 28 бы, я не знаю, ну, к примеру уже нет. А еще мы погружаемся в обстоятельства, мы моделируем ситуацию. Раковина маленькая. У меня 38 день подряд без выходных. Блядь, я это, я это даже произносить боюсь без смеха. Я буду, я буду думать, что это шутка. 38 день. Ты встаешь, на например, какие-то там в 7 утра. И ты, ну, как бы, ну, ты волей-неволей, как ни старайся, но это 7 утра. Тут руки тебе не подпорядковываются вообще. Ну, блин. И ты такой типа. Не-не-не, зубы чистишь, и оно получается может же туда вот. А и в 7 утра потом еще ее домыть, это очень больно. Это дополнительная нагрузка. Ну так, ну понятно теперь, почему она маленькая. Маленькая! Ой, Киев. Вечер. Рубашечка. Вареники. Тапочки. Носочек с дырочкой. Короче, ребята, история увлекательнейшая. Пошел я, значит, однажды сейчас за варениками. И я такой, ну вы же знаете, да, всегда типа была типа ценовая политика, типа пельмени это ультра дорого. А вареники это ультра если на пельмени не хватает. Я еле-еле сейчас нашел эти вареники, которые подешевле. Потому что они уже почти сроднились с пельменями. Это что происходит, если вареники уже столько как пельмени, то где вообще хоть какая-то градация, где хоть какое-то развлечение? О, ну ничего, знаете, что меня подняло настроение? Мне подняло настроение ничего. Потому что не было моего любимого батончика. Вообще не было ли линейки Рашетта. Вообще ни желтого, ни зеленого. Я расстроился сначала. А потом решил, короче, взять эту. Скажите мне, скажу, как она называется. Э -э Халу. Знаете, почему я ем сладкое до ужина? Потому что я только закачал -то пресс. Я очень хорошо позанимался. Я задолбался. И мне надо очень срочно заесть страшно. Знаете, что я вам скажу? Я устал. Сегодня сороковой подряд день без выходных. Я думаю, пора в Макдональдс. Я думаю так. На часу майже шестого ранка, рассказываю, что произошло. Остановились мы с вами на том, что я говорил, что я устал и хочу в Макдональдс. Следующим моим видео должно было быть то, что я сказал бы, я сейчас иду на турничок, а потом уже заслуженно иду в Макдональдс. Я себе так планировал. Я иду на турничок, а потом иду в Макдональдс. Потому что 40 дней без выходных работаю. Но я забыл один момент, что до меня до сусида приехали батьки из села. Ну и как вы можете понять, скорее всего, вы об этом уже догадались. После того, как я зашел в квартиру, речи ни о каком турнике не шло. В принципе, это было пару слов туда-сюда, потом пару рюмок туда-сюда. Потом я не заметил, как я уже пару рюмок загасил в одиночку. И в 8 утра, в 8 вечера меня отрубило, где-то в 8, наверное, даже может чуть-чуть позже. В 8 вечера меня отрубило, и в 3 ночи я встал. И вот сейчас я до 6 утра колбасюсь, я не знаю, что, что говорить и делать. Честно говоря, у меня такого уже сто лет не было, но, во-первых, очень хорошо, что я живу очень близко возле Макдональдса, очень близко, то есть, ребята, это вот насколько близко вы представляете себе, ну, ближе, наверное, только люди, которые сейчас киевляне, просыпаемся, объявление, вот ближе в Макдональдсе живут, наверное, только люди, которые живут в метро Минская. у нас в Киеве есть метро, называется Минская. вот ты выходишь с метрополитена, вот сразу на улицу, выходишь, перед тобой жилой новобудованный новый дом, и в нем на первом этаже Макдональдс. И вот ближе живут только люди, которые могут просто из этого дома спуститься в Макдональдс. У меня чуть-чуть хуже ситуация, но при этом она остается максимально, максимально чудовую и приемную. Так, о чем я? Я уже жду, знаете, что? Так вот, на чем я остановился? На том, что у меня такого уже сто лет не было. Но я очень хочу... С уже 6 утра, сейчас без 8 минут 6 утра. Я сейчас хочу пойти на Макзавтрак. На Макдональдский завтрак. Я помню, у меня такие хорошие ощущения и воспоминания. Я не помню, когда конкретно, уже дата, день. Но вот те случаи, когда я ездил к себе в Харьков, там были у меня эти моменты. И я же брал вечерний поезд и с утра, типа, приезжал и заходил, бывало, в Макдональдс. Это, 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 это такое тепленькое, тё -тё что-то становится. Вот. Думаю, уже сто лет этого, блядь, не было. Наверное, надо что-то с этим скажите, я скажу. Надо повторить. Посмотрим. Благо, денежка, чуть-чуть. Я на съемочке сходил. Мне поднакопил чуть-чуть. Да, набалакал я вам тут целый монолог, целый рассказ. Рассказы от Илюши. Долго-долго. Три долго, минуты долго. Долго. Внимание не концентрируется. Надо будет вам кто-то покороче это все рассказывать наверное так друзья тут интересная между прочим получается ситуация э, с макдональдсом потому что я сейчас посмотрел в гугле там написано график что он работает с 6 до утра до 11 вечера уже 6 утра все хорошо но сегодня день Конституции Украины. И там есть такая графа в расписании, что час может изменивать и все. Поэтому, ребята, я не знаю, сейчас посмотрим, меня это настораживает. Если я в первый раз в жизни решил, ну, первый раз в жизни за последнее время решил поесть в в 6 утра, и он будет мне недоступен, то когда это 6 утра наступит еще раз, я не понимаю. Друзья, перемога. Так, ребята, вообще, я с вами хотел столько всего, блядь. С вами хотел столько всего обсудить, если честно, когда-то. Но я все время забываю записать, о чем я хотел поговорить. И, короче, из-за того, что я постоянно на работе, прикиньте, эти видеоролики, это уже практически стал как дневник, блядь. Я у меня просто в таком потоке работа, работа, работа. Что я даже сделал и не заметил, типа записал и не заметил. Я, может быть, потом, слава богу, посмотрю и вообще что я хоть наснимал-то. Вот это поток. как топлянок что я вам хотел сказать. Во-первых, я потянул шею вообще абсолютно тупейшим образом. Я просто встал и как бы немножко вытянул шею, и я тем самым ее потянул. Потому что надо ходить на подтягивание, это раз. Второе, что я хотел сказать. Прикиньте, я недавно задумался, а вот если бы у меня была жизнь, которая полностью занята творчеством. Вот прикиньте, я сейчас мечтаю снять фильм, а это я бы снял не один фильм, а я бы всю жизнь занимался этим. Я бы всю жизнь радовался этому. Вот вы понимаете, что я имею в виду? Снять один фильм, это ну, два года жизни, допустим. ну, условно, если сужать, то это два года, два года прекрасной жизни. А представьте, к чему я веду, если бы у меня были возможности для реализации творческих идей всю жизнь. То есть я закончил проект, я знаю, я себе отдохнул, сырочек. Я знаю, что я отдохну, и у меня будет новый проект. И я опять погружусь в вот. написание сценарий, проработки сцен, Продумывание актерских ходов Режиссерских вещей Потом сама реализация Потом после реализации Ну, прикиньте Если у меня получится Я смогу так всю жизнь Всю жизнь Я раньше думал, что это само собой полагающееся А сейчас я думаю Блять, а вдруг этого не будет